Слава Украине, от Полонского. Друзья мои, партизанское движение на территориях, оккупированных московитами, растет, цветет, пахнет, расширяется. Уже десятками горят железнодорожные шкафы. Это партизаны, это друг антифашистов, да, подпольщиков, патриотов, у которых деды по-настоящему воевали. Взялись они за Путина, взялись они за его незаконную банду нацистов и наркоманов, засевших в Кремле. Но вот э, в Сибири, в том числе в Забайкалье, тоже растет партизанское движение, оно крепнет изо дня в день. И партизаны, знаете, начинают уже такие серийные вылазки, которые серьезным образом тревожат незаконную путинскую банду. Да, так вот, что я имею в виду. Еще 2 числа я вам рассказывал о том, что в городе Шахтерске, если я не ошибаюсь, в его название, по-моему, таки да, не ошибаюсь, это Забайкалье, Местные партизаны, подпольщики, антифашисты спустили срез несколько вагонов товарняка, груженного путинским углем. Ну, правильно, правильно делают люди. В принципе, они прекрасно знают, что народ живет в нищете, что народ там, э, на Забайкале, значит, нечем обогреть дома. У них там сосульки, вы видели, в подъездах и в домах, где хочешь. Вот. А Путин гонит вагоны с углем на Китай, еще куда-то. Ну, короче, они воруют, да и все. И вот э, подпольщики пустили под откос несколько вагонов. Э, приехали сразу же гестапо, приехала путинская, там это прокуратура, шмакуратура. Вот эта вся вещь. Никому, конечно же, не нашли. Вагоны кое-как с пополам вернули на рельсы и отправили на Китай. Ну, я думал, наверное, все, хватит уже. Ничего подобного, ничего не хватит сегодня опять антифашисты, партизаны в этом же городе снова пускают под откос российско-фашистский товарняк. Вот так вот, ребята, да? То есть движение крепнет. Пять вагонов с углем снова таки слетает с рельсов и летит курсом русского военного корабля. Ребята, это замечательно. Мы видим, что, поймите правильно, партизанское движение против путинской шайки становится системным. Люди перестали бояться. Люди, что называется, слетели с рельсов, в буквальном смысле этого слова. Партизаны, подпольщики пошли работать против Путина. Это замечательно. Ждем следующей диверсии.